Пикник в логове людоедов. Чечен Джон. Компания друзей собрались на пикники, в лес шашлыки там и все дела. Парни предложили поехать в место, которое в народе называют логово нелюдей. Ходили слухи, что там пропадали люди, особенно молодые пары. Говорят, что там живут люди с мутациями и что они питаются людьми. Девушки не хотели идти, но парни их уговорили, и на утро они поехали туда по дороге. Они заскочили в очень странное кафе. Там был мужик без руки и с лицом, на котором очень много шрамов. На вопрос, что с ним случилось, он рассказал историю, что когда был моложе, он с девушкой поехал в логово нелюдей, и они там встретили нечто, что он не может объяснить. Его с девушкой схватили и забрали в какой-то домик в лесу, связали и пошли куда-то. Эти странные существа, их и людьми нельзя назвать, но они как-то выпутались и пустились в бегство по лесу. Девушка попала в капкан, как бы он ни пытался спасти ее, у него не получилось. Да эти существа были уже близко, и он сбежал и пошел в полицию. Они прочесали всю местность, но не нашли ни его подругу, ни домик в лесу. Его самого потом долго допрашивали, где та девушка, и что он с ней сделал, ему никто не верил. Услышав эту историю, девушки наотрез отказались ехать, и тогда парни предложили поехать в другое место, но приехав в очередной лес, они встретили мужика, который сказал, что он охотник и что тут небезопасно из-за диких животных, и предложил пойти в его домик неподалеку. Компания друзей согласилась. Приехав, он сказал им, чтоб чувствовали себя как дома, а сам куда-то ушел. Ближе к полуночи в дом ворвались те самые нелюди с тем самым мужиком, и последнее, что увидели компания друзей, как этот мужик сказал: вот вам подарок, детки. Это оказался папа тех монстров.